Доброго дня, меня зовут Сергей, и сегодня я хотел бы поговорить про такую очень хорошую приставку, как Sony PlayStation 3. Если ваша ласка, я перейду на российский мову. На эту приставку вышло огромное количество замечательных игр, например, таких как GTA, серия игр Call of Duty, серия игр Uncharted, Бог войны. Но, как известно, все эти игры стоят денег. И денег, в общем-то, немалых. От 30 до 100 долларов за игру. Не каждый человек может себе позволить заплатить такие деньги за одну игру. Поэтому я хотел бы вам предложить решение данной проблемы. Это установка эмулятора привода Cobra OD. Итак, что же позволяет Cobra OD? Прежде всего, это бесплатно играть в ваши любимые игры на любых моделях PlayStation 3 с USB флешки. Также Cobra позволяет бесплатно играть по сети и при этом не быть забаненным. Как известно, до выхода Кобры это вообще было невозможно, так как программные, при программной прошивке вас бан, банили в PSN. То есть вы получите тот сервис, который ну, раньше был просто недоступен для пользователей PlayStation 3 бесплатно. Также Cobra позволяет запускать игры для PlayStation 2 и PlayStation 1 с вашего USB носителя. Также Cobra OD позволяет проигрывать видео формата Blu-ray и Blu-ray RIP с USB носителя. Представьте, какое огромное количество позитивных эмоций вы получите, играя ваши любимые игры на вашей PlayStation 3. Мы находимся в Одессе, но если вы из другого региона Украины, то вы можете нам отослать вашу приставку, например, таким перевозчикам, как «Новая почта». Поэтому обратитесь к нам для установки Cobra OD, и я уверен, вы останетесь довольны. Доброго дня, мене звати Сергій і сьогодні я хотів би поговорити про таку дуже гарну приставку, як Sony PlayStation 3. Якщо ваша ласка, я перейду на російську мову.